Это страшная такая ситуация, когда, ну, как, не знаю, с пауками в банке, что в любой момент ты не предупреждаешь себе. Машина подъехала под домом, за тобой, не за тобой. 3 август, августа, августа 22-го года, да, это произошло в моей квартире. Мы с сыном общались, он приходил ко мне в гости где-то раз на неделю. Ну, может частише там, когда. А это вот именно такой день, когда я там обед, там телевизор под фильм, мне коллекция. Только раз вот, вот, вот этот был такой приход его и заход этих ФСБшников. За ним следковали. Когда в квартиру вот эти трое ну, ворвались, они знали, кто там, кто им нужен. И вот пришли, взяли то, что им нужно, и ушли. То есть вот такая скоротечная операция, где-то до ну, хвилин 5, там 7, где-то так. Буквально сколько там слов, 30-40 было сказано. И его скрутили, и головой вниз вывели из подъезда. Но я успел на балкон подбежать, я увидел, как его вели по двору, там деревья, лето что-то было. Машину одну посадили, и там две машины еще было. То есть было все две машины, то есть опять это какая-то операция. И после этого пошла э, такая полоса в житті, Де вам, как я в шукати. З мамою моєго, з його, моєго сина моєго розлучення. Я знайшов можливість повідомити, що вот така ситуація пройшла. Вона в квартиру його зайшла, он жив в другій іншій квартирі. В центрі міста там був об, обос, обшук. Тобто його після мене завезли туди, обшукали квартиру. Ну и вот На наступний день. мы уже с мамой пошли в администрацию військовую, она там написала заявление, заяву о пропаже. И где-то месяца после этого, два-три, ну, это где-то до октября, там, я ходил по городу его искать, искал. По СИЗО, по РОВД, по тюрьмам, по колонии там у нас есть. Ну, и где везде ответ, немае, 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 немае. И уже только вот в жовтне маме, маме, его маме позвонил адвокат с Москвы, с Лефортова, ну и сказал, что сын там. Появился ролик, как сына и вот группу, эту Херсонскую девятку, вывозили в, в, этот, в Крым. Их тримали в областном управление полиции по лютеранской так называемая. И вот их оттуда в октябре месяце вывезли в Крым 6 жовтня, их еще не И там их тримали в СИЗО в Симферополе. И там их легализовали, там был суд. Там уже после этого суда их признали там по этим статьям и повезли в Лефортово. Статья «Преступная группировка», «Терроризм», «Знищение коллаборантов», громкое дело, там в пабликах российских были вот эти все описания, кого они там хотели убить, там подготовка, все прочее. Тоже там подтасовка была. На суде это все вылазит белыми нитками шито, вот эти все факты, там вот это все, ну, ну понятно, что вырок будет, их осудят. Единственное, что на какие термин. Он и адвокат передает, что у него там как бы все в порядке, вот такое. Вот, ну по внешнему виду вот последние два заседания там очень жестко начались репрессии, поменяли как называется караул там или вахта, не помню то, ну кто их охраняет, стаг... стаганрога привезли, а там такая уже очень жест... жесткая сизо, жестокая. И там пошли вот эти прессинг, избиения по дороге, есть вот статья появилась. Адвокаты, кстати, вот молодцы, надо дать им должное, что они подают жалобы. И вот последняя жалоба выскочила в печать о том, что по пути следования СИЗО в суд на заседание судебное, над ними просто издевается. То есть там с каждым днем все хуже и хуже. Ну, короче, там убивают. Там убивают морально, физически. Если бы еще газовая камера была, то это точно, конечно, уже было бы как бы про Германию загадываем, фашизм. Самого такого поганого, что может быть, когда, когда будет обмен, вот я из этого исхода, когда будет обмен в Херсонской девятки, ну, например, давайте там все а украинцы а ты россиянин ты оставайся что там вот, вот. я просто когда это представил самое главное в этом питании что все ну как 90 может быть 5 процентов от россии как они захотят так оно и будет кто что там там свои вот эти понимания то есть тут много что делается но там ну, это я как понимаю, как бы ждем. Ну, вот последнее письмо сына, то, что вот они в очиковании там, что, ну, с Ростова письмо там передали. Правда, наполовину передали. Цензор там что-то как-то отрезал. Там, сначала вообще цензор. Ну, это отдельная история. Вот. Они там все ждут. Они там все в очиковании. То есть у них там сейчас вот подъем, что про них, во-первых... Ну, як би, вот ці процеси йдуть, значить є надія. Його підтримка для мене вот дуже важливо. Как, тобто, як батько можу сказати. Деякі міречами, які він мені пропонував, я досі користувався. Коли це вот 2014 рік, да, вот это все ж почалось, він почав спілкуватися в месенджерах українською мовою. флаг на балконе украинский. Я тоже стал писать украинской мовой, но у меня такого нет лексикона, ну, не знаю, там это уже, наверное, возраст, что российская как-то там сидит. Я ему дякую за то, что. за то, что, он был поруч. И я его чекаю, потому что я на него сподеваюсь на подальше. На Петренку. Да, это у меня есть такая подборка. Я на митингах или вот на акциях, ну, тоже показываю, чего я там стою. Это вот мисс э, мой сын. И тут такая знаковая надпись. Херсона хочется, перехочется. Не дедвовыкайтесь не, не там. На украинской мове тоже. И вот это он запостил в Фейсбуке в период оккупации 4 травня 22 -го года. Это вот рисунок, который он сделал в СИЗО э, в Ростовском. 28 месяцев в полоне, третьего черне было 33 месяца в полоне. Часы тикают. А это вот рисунок, тот, который в камере, он нарисовал, там ну, это уже быт. Там есть такая серия рисунков в камере, многое уничтожили. Многое там был такой период, когда они в Ростове еще в первом были, там была влажность, там просто расползалась бумага, там такое, ну, в общем, это из того, что попало ко мне. А это вот тот рисунок, который, в принципе, вот ну, с этого началось, будем так говорить. Тримайся, тримайся. Это, это малюнок, который у вас прыг. Да, да, это вот только тут <laughs>, черно-белом выглядит. Иду э, в каталог, папка специальная там, технические трошки там помогает мне их, потому что ну, при пересылке тут э, редактируем. И вот вернется сын, я ему эту папку, сейчас уже 52 малюнка, я ему вручу.